команду. Вполне бы, я думаю, не против были бы игроки. С Кмельницкого врата на молодцом Киндяков. И подкидывает. Валенюк забывает. Седьмой номер Максим. Валенюк радуется игроки на команды. Все понятно. Вот хороший момент. Прострел и сможет... И это приносит результат, потому что в гости мяч потеряли иначе заработает угловой. И заметим с угла. Отличная передача на Нестерука. И второй мяч улетает в ворота. 2-0. Не нарушает правила. Вот забивает, забивает. И вот Нестерук должен забивать. Забивает. Нестерук 3-0. Отмечаем, конечно же, и Валенюка. Все сделал Михаил Валенюк для того, чтобы мяч в третий раз влетел в ворота. Спортлидер плюс идет вперед. Удар. Рикошет и гол. Билка поворотом Андрей Засенко. Его поздравляют партнеры. Не знаю, на кого будет записан гол. На Хурсова или Засенко. Ну это в конце концов то не важно Ну вот 3-1 по друзьям. Видимо, и мы еще забитые мячи. Вот и шанс забить, и он забивает. Вот так. Вот с вратарем, кстати, забили. Вратарь был на площадке. А забил Калуков. Вот он и концовка. 3-2. Не зря. Олег. Сам Курсовый бьет. Пас. И гол. Наработано, друзья. Это на тренировках. И Ромарио забивает. Первый бразильский гол в сегодняшнем матче, возможно, самый важный. 4-2. Атака центра. Нет, там не пройти. Ворота-то пустые. И вот это все. Ромарио забивает, я думаю, решающий мяч. Человек его уже не переделал. вот, вот вам место от курса. Он забивает пустые ворота. Очередной мяч. Не оправдался риск гостей. Ну, что поделать. Ну зато я еще раз повторюсь.